Итак, всем привет, друзья! С вами Влад Широков, это мой видеоблог. В этом выпуске немного почитаем стихи, собственно. Мне кажется, это будет прикольно, интересно. Погнали. Лишь тот способен добрым быть, кому пришлось от злости выть. Лишь тот узнает дружбу цену, кто испытал друзей измену. И лишь тому любовь дана, кто ненависть познал сполна. Я не скажу тебе, что значит дружба. Мне кажется, слова излишни тут. Ты лишь спроси меня о том, что тебе нужно, и я приду, когда другие не придут. Приходит день, приходит час, и понимаешь, все не вечно. Жизнь бессердечно учит нас о том, что время быстротечно, о том, что нужно все ценить, беречь все то, что нам дается. Ведь жизнь, как тоненькая нить, она порой внезапно рвется. Я не то, что схожу с ума, но устал за лето. За рубашкой в комод полезешь, и день потерян. Поскорей бы, что ли, пришла зима и занесла все это, города, человеков, но для начала зелень. Стареет внешность, яркие черты, стирает время властно и жестоко, тогда как у духовной красоты нет ни морщин, ни возраста, ни срока. Живи правильно, будь тем доволен, что есть. Живи вольно, храни и свободу, и честь. Не горюй, не завидуй тому, кто богаче, кто беднее тебя, тех на свете не счесть. Выкинь все, что есть в твоих мыслях, грусть, пустоту и печаль. Помнишь, как ты подарил мне лето, в то время, как был февраль. Не слушай тех, кто много обещают, они обычно ничего не выполняют. Гони друзей, что предали однажды. Кто предал раз, предаст тебя и дважды. И не ищи любви, где нет ответа. В любви есть двое, нет других сюжетов. Быть может, времена уже не те. Условия диктуют век спешащий. Быть может, времена уже не те. Условия диктуют век спешащий. Но сердце так грустит о доброте, немодный, искренний и настоящий. И не скажу тебе, что значит чувство, мне кажется, слова излишни тут. Ты лишь спроси меня о том, что тебе нужно, и я приду, когда другие не придут. Я свяжу тебе жизнь из веселой меланжевой пряжи. Я свяжу тебе жизнь и потом от души подарю, где я нитки беру. Никому никогда не признаюсь, чтоб связать тебе жизнь, я тайком распускаю свою. Уехать бы куда-нибудь подальше, неважно, летом, осенью, зимой, забыв о том, что кто-то где-то раньше назвал меня любимой и родной. Спору нет, вы очень хороши, это и младенцу очевидно, но а то, что нет у вас души, не волнуйтесь, этого не видно. Тот, кто страдает, тот, кто старается все предвидеть, теряет деятельность. То, что видишь ото дня в день, не вызывает подозрений. Ясный день скрывает лучше, чем темная ночь. Все раскрыть, значит все утаить. Любовь не купишь по заказу, не выберешь на вкус и цвет. К одним она приходит сразу, к другим через десятки лет. Одна горит, другая тлеет, да скажем прямо, не тая. Любовь стандартов не имеет, она у каждого своя. Пришел я к горестному мнению от наблюдений долгих лет. Вся сволочь склонна к единению, а все порядочные – нет. Случайные фотографии – самые красивые, случайные фразы – самые верные, случайные взгляды – самые приятные, случайные открытия – самые важные. Наша с тобой встреча была не случайной. Смотри без суеты вперед, назад без ужаса смотри. Будь прям и горд, раздроблен изнутри, на ощупь тверд. Лишь тот, кто ждет, оценит встречу. В разлуке нет ничьей вины. Кто не любил, тот гасит свечи. Кто любит, тот горит внутри. Если ты рождена в этом мире, значит, он без тебя одинок. Значит, в чьей-то далекой квартире кто-то ждет твой внезапный звонок. Кто-то рад твоей нежной улыбке,
Кто-то хочет быть рядом с тобой. Это жизнь, это солнце на нитке. Это фильм, где ты главный герой. Чтоб мудро жить, жизнь прожить, знать надобно немало. Два важных правила запомни для начала. Ты лучше голодай, чем что попало есть. И лучше будь один, чем вместе с кем попало. Растворился сентябрь в чашке кофе, а у меня всего шаг до весны. Пока снаружи облетает октябрь, внутри расцветаешь ты. Было много красивых слов, чертовски мало с тобой ночей. В какой из адов тебя несло, и почему ты остался с ней? Готовы ли поставить все на кон, чтоб ветер перемен сорвал оковы? И пусть сейчас так далеко мы, я ветром тем к тебе уже был влеком. И чувства нет в твоих очах, и правды нет в твоих речах, и нет души в тебе. Мы мечемся, работа, быть, дела. Кто хочет слышать, все же должен слушать. А на бегу заметишь лишь тела. Остановитесь, чтобы увидеть душу. Я внезапно его разлюбила, было около 4 утра. Я положила трубку и вдруг остыла, как бы кто мне сказал пора. Я внезапно его разлюбила, удивилась, когда поняла, я его не совсем забыла. Но я вдруг без него смогла. Люди ищут свою половину, чтоб найдя не отдать никому. Это счастье быть с кем-то любимым, а двойное любить самому. И чтоб после себя не корить в том, что сделал кому-то больно, лучше добрым на свете быть, злого в мире и так довольно. Есть дороги, которые нужно пройти в одиночку, есть моменты, где нужно ставить точку, есть ситуации, когда стоит прощаться, и люди, к которым лучше не возвращаться. Не бойтесь в жизни перемен, тем более неотвратимых, они приходят в тот момент, когда они необходимы. Небо синее в цветке, в горстке праха бесконечность, целый мир держать в руке, в каждом миге видеть вечность. Да, женщина похожа на вино, а где вино, там важно для мужчин знать чувство меры. Не ищи причины в вине, коль пьян, виновна не оно. Бросивший однажды будет брошен. Пусть не сразу, пусть гораздо позже, но поступок будет возвращен. Не простивший будет не прощен, обманувший будет сам обманут. Никуда деяния не канут, бумерангом будущее бьет, все твое тебя же отдают. И вечером никто не ждет, и делать можно все, что хочется. И как это называется? Свобода или одиночество? С высоты орлиного полета мышиный писк внизу не разобрать. Пусть говорят за вами где-то что-то, внимание не стоит обращать. Не стоит до мышей вам опускаться, интриги, сплетни – это пустота. Подумайте, ведь если разобраться, их просто бесит ваша высота. Разлука – вот какая штука. Не ожидая ничего, мы вздрагиваем не от стука, а от надежды на него. Настало утро, а вместе с ним вражда и рознь заботы. На него взойдет на небе солнце в тротуаре великом, в трауре великом. Кто был врагом, а кто-то, может, другом, судьбою всем воздастся по заслугам. Ведь нет печальней повести на свете, чем повесть о Ромео и Джульетте. Пройдут года, поймет любой, и это не изменится. Чем больше жертвуешь собой, тем меньше это ценится. И весь мир прахом разлетится, если ты ответишь «нет». И вмиг, навеки, обратится лютой тьмой белый свет. И сердце пламени пылает, и освещая пустоту, в которой по тебе скучая, я без памяти бреду. Через тернии шел, не роптал, не отступил и не сдался. Пусть 9 раз к ряду упал, но все же 10 поднялся. К боль, к богу ли, к черту ли, вроде бы ровно. Искателю философского камня избранный выбери выбором сторону. Ты сам себе свой исполнитель желаний. Такое чудо просто жить.
дышать и ждать, что будет дальше. Быть выше зла, обиды, фальши, прощать, влюбляться и дружить. Красивым быть не значит им родиться, ведь красоте мы можем научиться. Когда красив душой человек, какая внешность может с ней сравниться? В грозы, в бури, в житейскую стынь, при тяжелых утратах, и когда тебе грустно, казаться улыбчивым и простым – самое высшее в мире искусство. Жизнь пролетает моментально, а мы живем, как будто пишем черновик, не понимая в суете скандальной, что наша жизнь всего лишь только миг. Сидел смущенно в обществе лжецов, молчал, словечко ставить не решался и не заметил сам, в конце концов, как не сказал ни слова, излагался. Возвращаются все, кроме лучших друзей, кроме самых любимых и преданных женщин. Возвращаются все, кроме тех, кто нужнее. И этот год в предчувствии чудес, возможно, станет лучше предыдущих, возможно, выйдет из людей хороший лес. И вселится душа в бездушных. Ты мой океан бесконечный, я у тебя постоянный причал. Все отдам за твое вечное, любимое я скучал. Для остановки нет причин, иду скользя, и в мире нет таких вершин, что взять нельзя. Я думаю, что лучше одиноким быть, чем жар души кому-нибудь дарить. Бесценный дар отдав кому попало, родного встретив, не сумеешь полюбить. Немного в жизни есть таких людей, кому доверить можно свою душу, кто с каждым днем надежней и родней, и с каждым годом все сильнее нужен. Немного тех, с кем можно быть собой, до жеста, до движения, до взгляда, с кем каждый вздох, вдох уверенно простой, лишь от того, что этот кто-то рядом. Скрипит душа, как скрипят колеса, я вновь губами ловлю невольно твои усталые злые слезы, они на вкус, как морские волны. Приходит день, приходит час, и понимаешь, все не вечно. Жизнь бессердечно учит нас о том, что время быстротечно. О том, что нужно все ценить, беречь все то, что нам дается. Ведь жизнь, как тоненькая нить, она порой внезапно рвется. Мы встречаемся, не зная, кто откуда, и не ведаем, что встреча нам несет. Так бывает, что знакомство лишь причуда, а бывает, встреча жизнь перевернет. Грубым дается радость, нежным дается печаль. Мне ничего не надо, мне ничего не жаль. Есть нерешительность и сила, когда по ложному пути вперед на ложные светила ты не решаешься идти. Назло неудачам, назло заварухам, чтоб ни было с вами, не падайте духом. Бывает, что носом, коленками, брюхом, что ж падайте всем, но не падайте духом. Родиться женщиной невелика заслуга. Куда важнее женщиной быть, не той, которая для легкого досуга, а той, которую нельзя забыть. Я ненавижу тебя за всю твою ложь, за всю боль и бесконечную разлуку, но если ты однажды вдруг упадешь, я буду первый, кто подаст тебе руку. Успех бьет голову, так было всегда, а неудача прямо в сердце, и то, что не убивает тебя, лишь делает железным. Любите тех, кто просто рядом, кто не посмеет изменить, кто согревает теплым, нежным взглядом, кто просто помогает жить. Важнее в жизни вид не вид, обманчив часто он бывает. Не то красиво, что блестит, красиво то, что согревает. Там позади немало рук и глаз, но лишь твое лицо всего дороже. Мы любим в жизни только раз, а после ищем на него похожих. В одно окно смотрели двое. Один увидел дождь и грязь, другой листвы зеленую вязь. Весну и небо голубое в одно окно смотрели двое. Не врывайся туда, где не ждут, не стучи, даже если закрыто, настоящие сами придут
Про фальшивых должно быть забыто. Не кричи, кому надо, поймет. Даже шепот для них будет криком. Кому дорог, тот время найдет. Остальные на фоне безлико. Ты через тернии шел и не роптал. Пусть тяжело, ты не сдался. Ерунда, что 9 раз к ряду упал. Ты десять все же поднялся. Кто всем сердцем поверит в мечту, тот с пути своего не собьется, подводя итог жизни, черту, со слезами в глазах улыбнется. Не бойтесь дарить согревающих слов и добрые делать дела. Чем больше в огонь вы положите дров, тем больше возьмете тепла.